Всем привет, дорогие друзья, с вами Мика, и это третья серия нашего многосерийного летсплея «Летай как ветер». Я не помню, «Лети словно ветер», вот так правильно. Сам дал название, сам забыл. И, как я и обещал, я немножко приукрасил дом, добавил жукбокс, добавил варочную стойку, из которой почему-то исчезла вода. Ну да, я все наполнил, я понял. Вот, я добавил сюда пузырьки с водой, поставил здесь две лампы, которые горят, повесил картину. Ну, в общем, вот такие вот небольшие изменения. Тут ничего особенного нет, просто поставил факелы. А здесь рычажки, как вы можете заметить. Давайте в этой серии мы пойдем в другой данж. Хочу еще показать вам свою ферму арбузов. Как вы понимаете, потом здесь будут стоять поршни. И они будут толкать арбузики в эту сторону. Они будут падать по воде, приходить сюда, и я их буду собирать. Все просто, все чудесно. Это бесконечный источник воды, верстак и мусорка, в которую можно выбросить мусор. Тут я развел коровок. Кстати, надо бы их покормить. Давайте покормим их и отправимся в шахту. Не в шахту, а в данжен. Хотя, по сути, это та же шахта. Так. Так. Давайте покормим их. Занимайтесь любовью, я не смотрю. Угу. И давайте в конце концов заберем наши доспехи. Вот так вот. Можно, кстати, еще попробовать использовать вот этот вот щит. Правда, я не знаю, как он действует на самом деле. Вот как-то так. То есть им можно защищаться, но нормально ли он защищает или нет, это, к сожалению, мне неизвестно. К сожалению, я не помню, где находился второй данж. Где же он был? Кажется, он был с той стороны, что ли. Где-то здесь? Да, вон он. Далеко же до него бегать, конечно. Ну, ничего. Главное, чтобы данж стоил того, чтобы до него идти. Не то, что вот это вот красивое, чудесное здание, но абсолютно бесполезное. Правда, мы стащили оттуда кое-какие вещи, но все же он не такой опасный и страшный, как этот данж. Давайте вот так вот выломаем тут все. Свинка не предвещает абсолютно никакой беды. Я ее убил с одного удара киркой. Великолепно. Так, как расхитители гробниц, Индиана Джонс, мы берем факел и идем вниз. Вниз. Уголь. Так. Не уголь, а железо. Куда же мы без железа? Железо важная штука. Не устаю я об этом говорить. Итак, вот наш первый лут из данжа. Хотя, по сути, это еще даже не данж. А вот это уже данж. Давайте поставим сюда факел. А то слишком уж скучно. Так, и значит, здесь у нас начинается наша игра. Давайте покушаем. И начнем ломать эти заборчики железные. Так, здесь нет никаких ловушек, я надеюсь. Так, вон я вижу двух скелетов. Они меня не заметили. Получится ли у нас сломать это все? Нет, не получится. Придется их убить сначала. Вот так. Отлично. Мы сломали. Ой-ой-ой, что это такое? Что это такое? Так, до свидания. До свидания. Значит, мы нашли железный каменный меч, 2 нитки. Эта фигня не нужна. Ну, ладно, возьмем, так и быть. Может понадобиться в будущем. Флэш тоже может понадобиться. Ну, палки. Палки у нас так тут занимают место. Что это такое?
Ну, это может понадобиться. Она дает регенерацию 3. Мы сможем регенерироваться быстро, но при этом у нас будет слабость, медленность, тошнота. Ну, увидите, если я это использую. Надеюсь, нам это не понадобится, конечно. Но, конечно же, нам это понадобится. А это что? Это каменные. Я подумал, вдруг это железные блоки. Кстати, тут вот интересно делали достаточно, да? Редстоун факелы. Можем их стащить, кстати. Так. И красная пыль, она мне понадобится. И лампу тоже заберем. Давайте все, что не нужно, тут оставим. Выложим здесь куда-нибудь сюда. Просто чтобы место это все не занимало. Говнецо. Нам же еще много всего надо достать. Хорошо. Нормально. Здесь у нас что? Такие немножко помятые брики. Давайте вот так вот совместим их. Так, кожа это хорошо. Кожа хорошо. Spider Eye. Ну и в книжку не надо, она нам не нужна. Нет, еще интересно. Вот, ну вот бьете вы меня, и мне ничего от этого не будет, да? Ничего себе. Прикольно. Интересно. Кстати, удобно. Удобная штука. Давайте подбежим ближе к спавнеру. Ну ладно, мне скучно. Начинаем надоедать, серьезно. Потому что они мне бьют постоянно, да? Как бы шансов спасти нету. И сломать этот спавнер. Так что мы будем действовать постоянно. Щит, видимо, нужен для того, чтобы защититься, когда уже ты при смерти, по сути. Эта штука нам не нужна. Так, это мы заберем. Это тоже заберем. И это. И вот это, и вот это. Лопата, ну... Шерсть. То, что нужно. Шерсть — это то, что нам нужно. И почему я не могу разбить ее на нитки? Странно. Но шерсть нам определенно понадобится. И давайте тоже все сломаем здесь. Потому что нам нужен этот красный камень. Так. Давайте снова выложим сюда все, что все ненужное. У нас уже есть 8 красного камня. Этого вполне достаточно для поршней. Но я, честно говоря, не помню, как они делаются. Давайте добавим вот так вот. И дефенс тоже. Так, тут мы уже все брали. Давайте так вот будем ставить сюда и сюда, чтобы знать, что мы уже здесь были. Так, комнаты. Здесь монстров не бывает, но зато бывает много лута. Так, ниточки, меч каменный. Ну, я думаю, он не нужен, в принципе, нам. Это, ну, давайте почитаем, если вам интересно, что это. Просто какой-то текст и титры. Титры создателя. Так, заберем факела, рыбку, хлебушек. Нет, ну, ладно, хлебушек, в принципе, можно оставить. Как бы мы не сильно в нем нуждаемся. Еды у нас и так достаточно. Уголь понадобится нам. И, в принципе, все тут. Так, летучие мышки. Так, тут... Ух ты, вау, отлично. Power 2, Unbreaking 1. Великолепно. То, что нужно. То, что нам нужно. Абсолютно точно вам говорю. Это классная вещь. Unbreaking 2. 1 и Power 2. Это очень мощный лук. Нам очень повезло с вами. То же самое, что и там. Ну, в принципе, эти штаны, зачем они нужны? Давайте заберем отсюда тоже уголь. И пойдем. Ну, в принципе, вот сюда можно поставить факел. Мы тут были уже. Так, я, к сожалению, не знаю почему, но у меня
FPS упал. Вот я не знаю почему, но он упал. Это грустно. Так, что здесь у нас? Хлебушек, опять тупое зелье. Пусть оно останется. Нам оно не нужно. Так. Может, это из-за летучих мышек? Нет, не из-за летучих мышек. Так, снова мародерствуем. Вот, все, поднялся обратно мой FPS. Так. Давайте все это соберем опять же. Так. Все собрали, все буквально. Давайте опять же положим весь мусор сюда. Он нам не понадобится. А это что такое? Что? Лутинг 1? Необычно. Очень необычно. Что это за фигня? Так, хорошо, без проблем. Сейчас заценим. Так, вот здесь уже пошли мобы покруче. То есть... Давайте я их туда вниз. Так, ну, лутинг, по сути, ничего не дал. Так, давайте по-быстренькому сломаем этот спавнер. Ой-ой-ой-ой, скелеты. Так, скелеты. Так. Так. Итого я даже не заметил, как я убил. Такой вот у нас мощный сет и скилл. Давайте тоже прокачаем еще что-нибудь. Я понимаю, как всем это надоело, но красного камня мало не бывает. Уж поверьте. Красного камня мало не бывает. Но у нас его уже вполне достаточно. Я с этой стороны тоже соберу и больше не буду. Может быть, когда-нибудь в будущем. А, тут уже его и нет. Ну ладно. Еще один раз соберем и все. Так. Сундучок. Опа. Вот смотрите, видите? Теперь мы можем заменить наш шлем на вот этот шлем, потому что он круче, он зачарован. Опять это тупое зелье. 2 тупых зелья, да. Нитки. Нитки нам понадобятся, потому что... Так, я думаю, можно сломать вот этот вот спавнер. Так, необычно. Что здесь у нас? Все то же самое. Все то же самое. Пока ничего нового и сверхъестественного. Давайте посмотрим. Я так понимаю, это выход у нас, да? Вот оттуда мы пришли. Давайте сломаем, чтобы знать, что мы здесь уже были. Так. Он у нас уже столько вещей в инвентаре, что он уже не берется. Понятно. Давайте вот это тоже сломаем. Соберем здесь красный... Так, это не с этой стороны, да, наверное. А что включает этот... Странно. Очень странно. Да. Так, хорошо, давайте опять же выложим весь шлак сюда. Стоунбрики. Ну вот это тоже выложим. Уголь остается. Это тоже фигня выкладывается. Ну, лампу тоже нафиг. Как бы, зачем она нам уже? Меч тоже нафиг. И вот это зелье тоже нафиг. Шлем пусть останется, жалко. Он железный. Мы на него копили долго. Так, поставим тут факел, что якобы мы тут были. И пойдем дальше. Да, не могу я тут оставить эти вещи, потому что они просто будут висеть и мешать игре. Потому что они просто будут занимать операционную память, оперативную. Так, тут мы тоже были. Тут тоже были. Угу. Я надеюсь, этот данж так быстро не закончится. Как тот. Так, в принципе, мы тут, по сути, все уже зачистили, да? Так, это зачищено. А, нет, у нас тут еще есть место, которое тоже, по сути, пустое. Так,
И вот здесь у нас что-то есть. Но тут пусто. Давайте вернемся. У нас с той стороны еще есть что-то. Достаточно много всего интересного. Давайте посмотрим, что здесь. Зачистим этот чудесный данж. У меня опять упал FPS. И опять поднялся. Я не знаю, с чем это связано. О, он ведет вниз. Отлично. Давайте покушаем. Потому что нам нужен будет реген сейчас. Ну что, кто-то у нас? Паучки. Ну так. Не самые опасные паучки. Давайте тут тоже их убьем. Ничего себе с них повыпадало. Так, что с них выпало? Фигня. Ну, фигня, да, одна. Так, опа. А вот это хорошая штука. Эту штуку мы кидаем. А что круче? Представляете, вот этот каменный меч круче, чем наш железный. Мы его забираем. А это железно оставим, потому что ну, он сломан уже почти. Хотя можно сделать вот так. Да, делаем. А значит, это так, вот так. Мясцо мы тоже заберем. Мало ли, понадобится, может. И у нас есть скилл-поинты. Отлично. Так, давайте поставим сюда факел. Сюда мы поставим факел. Что у нас тут есть? Тоже шлак. Это мы выложим сюда. Ну, это фигня, на самом деле, я не знаю, зачем она нужна, но пусть будет. Просто пусть будет. Так и быть. Что это за комната такая? Вау. Красиво. Но ничего особенного. Здесь нет ничего интересного, да. Мы тут все сложили. Тут мы тоже были. А здесь, кажется, мы не были, да? Но здесь нет и смысла быть. Поставим факел, чтобы знать, что мы там были. Так, и пойдемте, давайте в другую сторону. Так, приветик, ребята. Куда вы лезете? Я тут. Ребят, я тут. Сейчас давайте сломаем этот спавнер. Поставим тут факел. Дерево. Палочки. Кости. Топор. Мы его заберем. А этот оставим себе. Точнее, заберем этот, а свой положим туда. Именно так. Скучно. Так, давайте спустимся вниз. Я думаю, там будет что-то пожестче. Так, мы отсюда пришли, да? О, я предвкушаю, на самом деле. Я думаю, это будет довольно-таки неприятно. Тут нас уже принимают. Сейчас давайте поставим факел здесь. Привет. Ну давай. Так. Ох, сколько тут всего разного. Тут много интересного. Зря я так плохо отзывался. Так, давайте поставим сюда вместо вот этого меча. Ну, вот так вот сделаем. Я хочу попробовать побить монстров с помощью вот этого мясца. Посмотрим, что-то с ним... Опа, тут спавнер стоит. Кошмар. Я думаю, где они? Откуда они появились? Давайте прокачаем. У нас 3 поинта. Давайте sword прокачаем. Sword. Так. Честно говоря, мне тут не очень нравится. Так. Давай, двигайтесь сюда. Давай, иди сюда. Что ты ждешь-то? Ну, я тут. Ужас. Кошмар.
Я дурак. Давайте поднимемся наверх все-таки. Хорошо, что я взял с собой булыгу. Хотя, на самом деле, лучше уж подниматься на доску. Ставим 4 досочки. И подниматься на них. Потому что доска у нас возобновляемый ресурс. А вот булыга, за булыгой надо ходить. Нет, не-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 не. Не надо меня бить. Если ты меня ударишь, я упаду, чувак. Не надо. Не-не, чувак. Ну, подойди, чувак. Я тебя убью, и мы спокойно разойдемся. Чувак, не надо меня бить. Не надо. Так, привет, ребята. Вы мне не нравитесь, я вам сразу говорю. Да серьезно, что ли? Вы серьезно? Надоели уже. Мне сбрасывать. Чё ж я так криворучу-то, а? О, опись. Так. У нас так скоро камня не останется, так что придется, наверное, все-таки забирать то, что нам дают. Так и быть. Будем строиться. Так, кто это был-то? Хорошо. О, бронированный чувак. Так, я думаю, нужно поставить сюда каблу, чтобы он мог двигаться. Двигайся. Да, заставили, конечно, они меня попотеть. Быстрее, пока не появились эти сволочи. Аллилуйя. Так, тут еще какой-то спавнер стоит. Но черт с ним. Пусть появляется, мне без разницы. Так, у нас здесь есть лук, который хуже, чем тот, который у нас есть. Поэтому просто заберем вот эти штуки и все. Нам не нужен этот лук. Не нужен. У нас есть что-то, что мы можем выложить. Вот эта фигня. Так, я слышу где-то скелет. Надеюсь, это не рядом. Так. Ну все. Давайте пойдем дальше. Посмотрим, что тут есть у нас. Да, конечно, извиняюсь за то, что я так тупил. Это было очень неприятно. Так. Ну, в принципе, меланы нам не так нужны. Они и так у нас есть. О, музычка. Хотя я что-то боюсь ее ставить, конечно. Я боюсь, конечно, ставить ее, потому что вдруг авторские права, вся фигня. Так что мы, наверное, рисковать не будем. И я нашел шерсть, друзья, шерсть. У нас есть шерсть теперь. Отлично, отлично. Блин. Черт. Я уж обрадовался. Интересно, а вот трикапитейтор будет воспринимать это как дерево? Нет, не будет. Поэтому мы спокойно положим это все сюда. Седло. Вот зачем нам нужны рюкзаки, потому что у нас забит инвентарь, и по сути мы ничего уже не можем делать. Так, это вход в пещеру. Он нас не интересует. Уголек. Так, тут пусто. Спускаться вниз я не хочу. Я хочу побродить по данжу. В принципе, я так понимаю, это дорога в пещерку, да? Ладно, неважно. Неважно. Возвращаемся в наш данж. Так, ну, эта сторона все. Давайте все-таки мы закончим с тем данжем. Я хочу сейчас закончить. Так, что тут у нас? Ну, я надеялся, что тут будет какой-то проход секретный. Увы, там ничего такого нет. Так.
Ломаем, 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 ломаем. Сломаем. Отлично. Вот земля. Отлично. Земля — это хорошая штука. Это слаймбол. Классно. Очень круто. Это довольно полезная вещь. Но нам уже некуда его класть. Давайте вместо этого тупого мяса оно нам не понадобится. Stone Eggs. Может, все-таки выложить что-нибудь? Давайте глаз мотл. Может понадобится это мясо. Как-то не хочу его так вот бросать здесь. Мясо. Так, давайте поднимем еще вот это вот все. И пойдем дальше. Ощущение, что это куда-то ведет, но, видимо, представление обманчиво. Давайте выломаем тут все. А, у нас уже нет места на книге. Ну и хрен с ними со всеми. Так, давайте залепим тут. Может это... Вау. Чувак. Походу нам понадобится это мясо. Мясо, мясо, мясо. Ты где мясо? Так, с него ничего не выпало. Опа, нагрудничек. Зачарованный. Так, и фигня какая-то с него, с этого чувака выпала. И что же это? Blast Protection. Что круче? Мое круче. Мое кунг-фу круче твоего кунг-фу, чувак. Так что нет. Вот не хочу оставлять вот так вот мусор этот на самом деле. Давайте заберем вот это и куда-нибудь положим. Должен же быть сундучок какой-нибудь. Да. Давайте. Что я там подобрал? Вот это говнецо, да? Вот так, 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 так. Диск я брать не буду. Потому что не буду страйки. Я на самом деле не уверен, что у меня будут страйки от этого, но... Опять я бросил сюда палки. Да что ж такое-то? Все, палки не берем. У нас уже стак палок. Так что все, хрен с ними. В принципе, это мясо, не знаю, зачем оно мне нужно. Но, может быть, оно когда-нибудь понадобится. Для зельеварения какого-нибудь. Или чего-то подобного. Это у нас что такое? Что за... Так, давайте заберем вот эту штуку, вот это все заберем. Косточки. Так, палочки, все, для палочек нет места. Мне просто интересно, что делает... Ясно все с вами. Ясно все с вами. Мы забираем этот поршень. Ну и, видимо, если он нас кидает туда, то там ничего интересного нет. Я так подозреваю. Давайте выбросим опять же что-нибудь. Вот это говно выбросим, да. Так, и что там подобралось вместо него? Вместо него что-то подобралось. Что? Что-то, что мне не нужно. Ну и что же подобралось? Ладно. А, камень подобрался. Понятно, все с вами. Железо. Совсем нас за даунов держат, конечно, эти ребята. Это довольно грустно. Тут у нас что было? Jungle Wood. Ниточки. Ладно, все. Так. Да. Почти чуть не сбили нас, кстати, знаете. Ага. Так, заберем поршень. Если честно, я хочу узнать, что там внизу. Но мне кажется, что ничего интересного там нет. Просто, наверное, монстры там какие-то. Так, давайте выловим чуть угля. Ладно, пойдемте. Все, по сути, да, это данж мы закончили или нет?
Так, по сути, мы с этим данжем закончили. Наверное. Все-таки мне хочется узнать, что же там. А так как мы закончили, то, в принципе, нам можно и умереть. Мы все равно пойдем домой. Но меня гложет любопытство. Давайте прыгнем туда. Что там? Так. И все? Ну, я думал, что-то интересное. Ну ладно. Скукотища. Так, давайте... Килл, что ли? Или нет? Или не стоит? Доберем. Да давайте, господи, килл. Ладно. Появились мы у нас дома. На улице ночь. Там добираться долго было. Просто это заняло бы много времени для серии. У нас очень много интересного здесь. 2 поршня. Еда. И знаете, что я хочу сделать? Я хочу попробовать сделать большой рюкзак. У нас есть все для этого. Если я не ошибаюсь, делается он вот так вот. Так, что-то не то, видимо. Сейчас давайте посмотрим. По-моему, он называется Tamed. Или как так? Нет, видимо... Как он называется? Pound. Tend. Tamed — это прирученный. А bound вот так вот собирается. Я понял. Я вас понял, ребята. Так. В принципе, нам понадобится именно 8 штук, чтобы сделать... Так. Увы, нам не хватает еще несколько ниток. Поэтому... Так, есть. У нас есть нитки. Отлично, отлично. У нас есть нитки. Друзья. Так, давайте заберем вот это. И сделаем еще одну. И пожарим все это добро. Хорошо. После этого у нас получится Tanned Leather, из которого мы можем сделать большой рюкзак. Большой рюкзак, ребята. И я думаю, сделаем мы его красного цвета. Да, именно так. Красного цвета. Для красного цвета нам нужен цветочек. Отлично. Отлично, друзья. У нас уже 2 кожи есть. На улице ночь. 38 левел. Все прекрасно. Давайте выложим это сюда, пока у нас все это плавится, течется. Это так. Драгоценность сюда. Где-то, по сути, драгоценности. Это тоже сюда. Железо сюда. Это и это сюда. А вот это, наверное, будет местом для зелий всяких магических. Еду сюда кладем. Сюда. Слаймы сюда. Так. Вул сюда. Куча просто костей. Огромная куча. Палочки тоже сюда, наверное. Шлем сюда. И щит тоже. Но сейчас он не нужен. Мы уже в этот данж ходить не будем. Мы его уже прошли. Сейчас мы займемся активной подготовкой к путешествию. Но не сейчас, а в следующей серии. Скоро мы ее закончим. Мы сделаем сейчас рюкзак и закончим на этом. Значит, у нас есть меч, ведерочко. Хорошо. У нас тут уже все испеклось. И давайте наконец-то сделаем наш большой рюкзак. Тан-тараран, тан-тан-тан-тан-тараран. Смотрите, какой он огромный. Буквально в 2 раза больше, чем наш инвентарь. Представляете? 2 раза больше, чем инвентарь. Я офигеваю. Что ж, друзья, мы сделали
большой шаг сегодня. Мы прошли тот данжен, который вдалеке его не видно, и сделали большой рюкзак. Всем спасибо за просмотр. Увидимся в следующей серии. С вами был Мика. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, если хотите. Если не хотите, не подписывайтесь. Ваше дело. Пока!